и водяная крыса. Однажды водяная крыса и птичка согласились жить вместе. Крыса обещала пустить зимой птичку в свою нору и кормить своими запасами, а птичка, в свою очередь, согласилась весной, когда вода заливает нору крысы, приутить ее в своем гнезде и кормить мошками и букашками. Птичка добросовестно выполнила свое обещание. Весну и лето прожила крыса в ее гнезде, припеваючи, даже ела не все подряд, что ей птичка приносила, а по выбору. Ну вот наступила осень, и пошел снег, и сожители переселились в крысиную нору. Однако крыса встала кормить птичку кое-как, да кое-чем, по большей части коренями. Бедная птичка едва ноги передвигала от истощения и, не выдержав, сказала водяной крысе: «Я тебя кормила по твоему вкусу и по твоему выбору, а ты меня угощаешь объедками. На будущий год уйду от тебя». Водяную крысу обидели такие слова. «Ах ты, мошенница!» — заверещала она своим поразительным крысиным голосом. «Всю зиму меня объедала, да еще вместо благодарности говоришь такие слова». Из-за зла царапнула когтем по голове птички. С той поры и пошли птички с красной головкой, а водяные крысы каждую весну дрожат под ивами, куда их норы заливают нежнее воды.